Skaitau. 2024 metų Liepos 12, 11.30. Šio prašymo popierinis originalas buvo įteiktas Laisvės partijos būstinės Vilniuje Gedimino prospektas 64 darbuotojai. Jo neregistravo. Europos parlamento nariui teisėjui Dainiui Žalimui nuo Irma Šmulkštytė Jurij Radovič. Prašymas. Inicijuoti Europos parlamente Europos Sąjungos bei NATO slaptųjų tarnybų neteisėto elektromagnetinio ginklo taikymo prieš ES piliečius, jų neteisėto sekimo bei terorizavimo tyrimą. Vilnius 2024 metų Liepos 11. 2024 metų Birželio 7 buvote išrinktas Europos parlamento nariu. Pareiškėte, jog ketinate dirbti Europos parlamento žmogaus teisių komitete ir ginti žmogaus teises. Pareiškėjai iš savo beveik viso gyvenimo patirties įsitikino, kad labiausiai tyčinis ir nebaudžiamas yra bet kurios valstybės slaptųjų tarnybų vykdomas slaptas, covered ir atviras, overt, totalus piliečių sekimas, surveillance bei jų pasirinktinis terorizavimas savo nuožiūra, atsirenkant labiausiai pažeidžiamus žmonės taikinius, targeted individuals, visą parą per labai gausius slaptus bendradarbiaujančius asmenis, agentus, undercover agents, HUMINT, human intelligence, bei techninėmis stebėjimo priemonėmis, SIGINT, signal intelligence. Pabrėžtina, kad pažeisdamos Lietuvos Respublikos kriminalinės žvalgybos įstatymo 17 straipsnio 1 punktą, slaptosios tarnybos sudaro žodinės bendradarbiavimo sutartys su nepilnamečiais, įskaitant pradinės mokyklos mokinius, bei su asmenimis privalančiais išlaikyti išpažinties paslaptį. Taip pat pabrėžtina, kad nei LR kriminalinės žvalgybos įstatyme, nei LR žvalgybos įstatyme nėra numatytas atviras išorinis sekimas. Tai yra tyčinai akivaizdus, bauginantis, pantomimos priemonėmis grasinant sumušti ar nužudyti, yra numatytas tik slaptas sekimas, kurio nepatyręs žmogus gali net nenujausti esant. Jurijaus Radovičiaus liudijimai. Apie tai, kaip paminėtoji sekimo veikla yra organizuota Lietuvoje kaip ES ir NATO saugumo sistemos narėje ir kaip ji vyksta visos ES mastu, žiūrėk knygoje Jurijus Radovičius sekimas dvitaškis, asmeninis liudijimas, Vilnius savilaida 2015 metai. Knygos internetinio varianto adresas yra nurodytas. Šios knygos internetinį variantą anglų kalba, adresas nurodytas, Jurij Radovič, neteisėtos totalus sekimas Lietuvoje ir kai kuriuose kitose NATO šalyse, asmeninis liudijimas, Vilnius 2016, nežinoma tarnyba nuosekliai šalina iš interneto. Neteisėto sekimo vaizdo įrodymai yra kaupiami Jurijaus Radovičiaus YouTube kanale Filming of Agents. Jam vienai par kitaip prisistačiusių agentų pavardžių sąrašą, žiūrėk jo Facebook puslapyje Jurij Radovič. Šis slaptųjų tarnybų veikla yra antikonstitucinė ir nusikalstama net tais atvejais, kai yra vykdoma su slaptų prokuroro bei teismo leidimu. Tokiais atvejais prokurorai ir teisėjai yra nusikaltėlių bendrininkai. Jeigu šis teroras yra vykdomas NATO slaptosioms tarnyboms įtraukus asmenį į sekamų teroristų ar kitokias duomenų bazes, tai jis yra sekamas visų nacionalinių slaptųjų tarnybų, į kurių šalis jis nuvyktų ar per kurių šalis jis keliautų ES teritorijoje. Ta padariusieji taip pat turi būti griežtai baudžiami. Nusikalstamo sekimo bei terorizavimo motyvai yra nepolitiniai, jie nesusieti su valstybės saugumu, bet dažniausiai asmeniški ir chuliganiški, tokie kaip pavydas, kerštas, sadizmas, turto pasisavinimas, kitkas. Antraip sekamieji nebūtų taip terorizuojami dešimtmečiais, o surinkus įrodymus būtų patraukiami teisminėn atsakomybėn. Irmos Šmulkštytės liudijimai. Neteisėto totalaus sekimo pagrindų slaptosios tarnybos pritaiko savo nuožiūrą pasirinktiems pažeidžiamiems asmenims itin žiaurų fizinį kankinimą elektromagnetiniais, electromagnetic harassment bei kitokiais impulsais. Irma Šmulkštytė yra žmogus taikinys, kuris persekiojamas naudojant slaptas technologijas. Dažniausiai tokios operacijos susijusios su kriminaline ar karine žvalgyba, kurios turi įvairių techninių, psichologinių ir organizacinių priemonių.
Žmogaus luošinimo ir terorizavimo metodai yra draudžiami. Todėl Irma Šmulkštytė kreipėsi į žmogaus teisų organizacijas ieškoti pagalbos. Įstatymai draudžia psichologinį smurtą ir fizinius kankinimus, o psichotronikos paveiktas žmogus ar persekiojama auka kankinamas žiauriai bekontaktiniais kankinimais, naudojant traumas psichologiją. Irma Šmulkštytės kreipimasi ir jos vaizdo įrodymų dalį žiūrėk čia nurodyta. Impulsai į Irmą Šmulkštytę visą parą paleidžiami iš įvairių rūšių siųstuvų. Įvairius prietaisus slapčia neteisėtai įmontuoja Irmos Šmulkštytės gyvenamojoje vietoje bei automobilyje. Matomai impulsams leisti yra taip pat naudojami paskui Irmą Šmulkštytę slenkantys zondai ar bepiločiai skraidantieji aparatai nuolat matomi visur, kur ji bebūtų. Kilnojamųjų siųstuvų operatoriai veikia iš pravažiuojančių arba iš priparkuotų mašinų, iš praeivių tarpo, iš gretimų pastatų, būtų namų. Tie žmonės dažnai yra kriminalinių polinkių asmenys, slaptųjų tarnybų pasamdyti. Tokiu būdu tos tarnybos savinasi, pasidalina ir švaisto valstybinės lėšas skirtas šalies saugumui stiprinti. Yra naudojami psichotroniniai ginklai, tai yra mikrobangos, infrabangos, ultrabangos įvairiuose diapazonuose, radio dažnio ginklas, ypatingai aukšto ir ypatingai žemo dažnio elektromagnetinė spinduliuotė, radiacija įvairių rūšių, cheminis, biologinis, akustinis ginklas, technologija balsas į kaukolę, lazerinė spinduliuotė, infraraudonieji spinduliai ir taip toliau. Individualus nutaikymas vyksta automatiškai slaptajai tarnybai prieš tai gavus iš medicinos įstaigoje dirbančių agenčių, medslaugytojų, gydytojų nusikaltėlių, asmens biologinius ėminius, DNR, genetinės dezoksiribonukleinų rūgšties elektromagnetinio spinduliavimo dažniams nustatyti, kad siųstuvas būtų priderintas prie to spinduliavimo kaip prie švyturėlio pagal analogiją su GPS sistema. Taip pat kiekvienas žmogaus organas išspinduliuoja dažnius naudojamus kaip taikinys tam organui pažeisti. Yra pagrindo manyti, kad nutaikymui naudojami implantai, čipai, lustai, kurie neteisėtai išslaptai gydytojų nusikaltėlių įvedami į organizmą. Impulsai arba dūriai periodiškai paleidžiami į įvairias kūno dalis – galvą, širdį, akis, rankas, kojas, vidinius organus. Yra sukeliamos opos, įpjovimai, nudegimai, kraujavimai. Tai daroma nuolat 24 valandas per parą. Naudojant prie žmogų spindulinį ginklą, jį pradeda mušti didelis karštis, jausti stiprios kūno vibracijos, dilgčiojimas, deginimai, dažnai svaigsta galva, ima pykinimas, padažnėja pulsas ir ištinka įvairios fiziologinės reakcijos. Žmogui ardoma sveikata. Sutrikdomas širdies plakimo ritmas, regėjimas, klausa. Žmogus gali būti ir nužudytas, sustabdžius širdies darbą, o mirtis atrodys kaip natūrali. Yra iškylęs pavojus Irmos Šmulkštytės gyvybei. Nesiliaujančių kankinančių poveikių 24 valandas per parą, aiškiai skirtų iki gyvos galvos, siekiama privesti tokį žmogų taikinį prie savižudybės. Nenatūralią šių sveikatos ardymų prigimti liudėja ne vien tik šie tarsi bepriežastiniai sutrikimai, bet ir tariamai bepriežastiniai išgyjimai, kai gydytojams nusikaltėliams nurodoma laikinai nutraukti poveikį. Šis slaptas eksperimentas vyksta pasauliniu mastu. Lietuvoje privačių galingų slaptų organizacijų gal nėra, tačiau jos egzistuoja pasaulyje. NATO šalių slaptųjų tarnybų bendradarbiavimo sutarčių pagrindu, taip pat sutarčių su privačiomis technologinėmis kompanijomis pagrindu, yra projektuojama, konstruojama ir kiekvienoje šalyje taikoma minėta aparatūra. Į sistemą įeina palydovinės sekimo priemonės, o Lietuva savų neturi, bent neturėjo, todėl už naudojimąsi turi mokėti didelius pinigus. Lietuvos slaptosios tarnybos yra šio nusikalstamo tarptautinio susivienijimo narės, dalyvauja jo operacijose, o kitų šalių slaptosios tarnybos savo ruoštų perima Lietuvos žmogaus taikinio terorizavimą savose teritorijose. Veiksmas spėjamai vyksta pagal 20 amžiaus antroje pusėje Jungtinėse Amerikos valstijose sukurtą totalaus techninio sekimo bei kankinimo MK-Ultra programą. Nors skelbiama, jog ji buvo seniai uždaryta, tačiau pagal tai, kas vyksta, galima manyti, jog buvo pakeistas tik pavadinimas.
Taip mano ir JAV žmonių taikinių bendruomenė. Elektromagnetiniu būdu kankinamų žmonių Lietuvoje mums yra žinoma ir daugiau. Tik jie, nesitikėdami iš savo valstybės tokios išdavystės, patys nesuvokia savo negalavimų priežasties. Arba būdami užterorizuoti, neturėdami jėgų, bijo apie tai viešai prabilti. Už savo demaskavimus susilaukiame grasinimų ir įspėjimų iš nepažįstamų žmonių. Bandoma bauginti per artimuosius. Žmogui taikiniui dirbtinai surengiami autoįvykiai, kad jis būtų padaromas kaltu ir būtų pateikiamas psichiškai sutrikusiu, nestabiliu. Tuomet jis apskelbiamas psichinė nesveiku ir atiduodamas į psichiatrų rankas, kurių psichiatrų dauguma yra nusikaltėliai, nes taiko per sovietmečių ištobulintus baudžiamosios psichiatrijos metodus. Tai, ko įrodymus bei liudijimus pateikime, tai teisinių požiūrių užsienyje paprastai kvalifikuojama kaip extrajudicial punishment, už teisminę bausmę, veikiau asmeniškas susidorojimas, kuri yra laikoma valstybės institucijos nusikaltimu. Yra šiurkščiai pažeistos ES bei Jungtinių Tautų organizacijos deklaruojamos žmogaus teisės į gyvybę, privatumą, darbą ir kitos. Kartu pabrėžtina, jog ES bei nacionalinėse teisinėse normose nėra numatyta atsakomybė už nuotolinį elektromagnetinį kankinimą ir elektromagnetinį eksperimentavimą su žmogaus organizmu be žmogaus sutikimo. Mes, kaip pilnateisiai ES ir Lietuvos Respublikos piliečiai, su visu tuo nesitaikstysime, priešinsimės ir bet kuriuo atveju teberinksime ir viešinsime kaltinančius įrodymus. Prašome. Pirma, remiantis šiais mūsų liūdėjimais, inicijuoti Europos parlamento žmogaus teisių komitete, saugumo ir gynybos komitete, peticijų komitete, ES, NATO, slaptųjų tarnybų vykdomo neteisėto totalaus Europos piliečių sekimo bei terrorizavimo tyrimą, kad tam būtų padėtas galas ir kaltieji nubausti. Antra, remiantis šiuo mūsų prašymu inicijuoti Europos komisijos išvažiuojamosios komisijos sudarimą Lietuvos Respublikos slaptųjų tarnybų vykdomam neteisėtam terorui ištirti vietoje, kad galėtume asmeniškai Vilniuje pateikti daugiau įrodymų. Trečia, šiuo metu asmeniškai priimti mus Irmą Šmulkštytę ir Jurijų Radovičių, apsvarstyti mūsų prašyme pateiktą medžiagą ir pagrindinių atsakingų už teisminį susidorojimą pareigūnų baudžiamąjį persekiojimą. Lietuvos Respublikos valstybės saugumo departamento direktoriaus Dariaus Jauniškio, Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministerijos antrojo operatyvinių tarnybų departamento direktoriaus Elegijaus Paulavičiaus, policijos generalinio komisaro Renato Požėlos, Lietuvos kriminalinės policijos biuro viršininko Arūno Maskoliūno ir kitų. Šio prašymo elektroninis variantas buvo išsiųstas asmeniškai Dainiui Žalimui elektroniniu paštu 2024 m. Liepos 12 d. Зачитываю перевод документа с литовского языка. 12 июля 2024 года в 11:30 бумажный оригинал этого прошения на литовском языке был передан сотруднице штаб-квартиры партии «Свободы» в Вильнюсе, проспект Гедиминаса, 64, она его не зарегистрировала, депутату Европейского парламента судье Дайнюсу Жалимасу от Ирма Шмулькштите Юрий Радович. Прошение. Инициировать в Европейском парламенте расследование по факту незаконного использования электромагнитного оружия против граждан Европейского Союза ЕС, секретными службами ЕС и НАТО, а также незаконного наблюдения за гражданами и их терроризирования. Вильнюс, 11 июля 2024 года. Вы были избраны депутатом Европарламента 7 июня 2024 года. Вы заявили, что намерены работать в Комитете Европейского парламента по правам человека и защищать права человека. Заявители на опыте почти всей своей жизни убедились, что самыми злостными и безнаказанными являются скрытная и открытая тотальная слежка за гражданами и их выборочный террор со стороны секретных служб любого государства,
нацеливаясь на наиболее уязвимых людей по собственному усмотрению 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Посредством большого количества тайно сотрудничающих гражданских лиц, агентов под прикрытием HUMINT, то есть Human Intelligence, и средств технического мониторинга SIGINT, Signal Intelligence. Следует подчеркнуть, что это является нарушением статьи 17 закона Литовской Республики о криминальной уголовной разведке. В нарушение пункта 1 статьи 17 секретные службы заключают устное соглашение о сотрудничестве с несовершеннолетними, в том числе с учащимися начальных классов, а также с лицами, обязанными сохранять тайну исповеди. Следует также подчеркнуть, что ни закон Литовской Республики о криминальной разведке уголовной, ни закон Литовской Республики о разведке не предусматривают открытого наружного наблюдения, то есть намеренно явного запугивания посредством пантомимы угрозы избить или убить. Предусмотрено только скрытое слежение, о котором неопытный человек может даже не догадываться. Свидетельство Юрия Радовича о том, как в Литве, как члене системы безопасности ЕС и НАТО, организована упомянутая надзорная деятельность и как она происходит в масштабах Евросоюза, смотри книгу на литовском языке «Юрий Радович. Слежка. Двоеточие. Личное свидетельство. Вильнюс. Самиздат. 2015 года». Адрес онлайн-версии книги дается. Интернет-версия этой книги на английском языке. Адрес дается. Юрий Радович. Незаконная тотальная слежка в Литве и некоторых других странах НАТО. Личное свидетельство. Вильнюс. 2016 год. Эта версия постоянно удаляется из интернета неизвестной службой. Видео доказательства незаконного наблюдения собираются на YouTube-канале Юрия Радовича «Filming of Agents». Список фамилий агентов, которые так или иначе представились Радовичу, смотри на его странице в Фейсбуке «Юрий Радович». Эта деятельность секретных служб является неконституционной и преступной, даже если она осуществляется с тайного разрешения прокурора и суда. В таких случаях прокуроры и судьи являются сообщниками преступников. Если этот террор осуществляется по причине того, что секретные службы НАТО включили человека в базы данных отслеживаемых террористов или другие базы данных, то за ним следят все национальные секретные службы, в какие бы страны он ни прибыл или через какие страны на территории НАТО и ЕС он бы ни проследовал. Виновные в этом также должны строго наказываться. Мотивы такого преступного преследования и террора не являются политическими, они не связаны с безопасностью государства, а обычно личностно-хулиганские, такие как зависть, месть, садизм, присвоение имущества и тому подобное. Свидетельство Ирмы Шмулькштите. На основе незаконного тотального наблюдения секретные службы применяют крайне жестокие физические пытки с использованием электромагнитного Electromagnetic harassment, электромагнитная травля, и других импульсов к уязвимым лицам, выбранных на их усмотрение. Ирма Шмулькштите – человек-мишень, которую преследуют методами секретных служб с использованием секретных технологий. Чаще всего подобные операции связаны с криминальной, уголовной или военной разведкой, предусматривающей различные технические, психологические и организационные меры. Методы, наносящие увечья человеку и терроризирующие его, запрещены. Поэтому Ирма Шмулькштите обращается за помощью в правозащитные организации. Закон запрещает психологическое насилие и физические пытки, а человек, находящийся под воздействием психотроники или жертва преследования, подвергается жестоким бесконтактным пыткам с использованием психологии травмы. Смотри обращение Ирмы Шмулькштите и часть ее видеодоказательств здесь. Адрес видео указан. Примечание переводчика. В том видео с русским переводом начинается с минуты 12:14. Там не удалось добиться хорошей слышимости перевода, но в этом прошении содержание того обращения в принципе повторяется. Импульсы Ирме Шмулькштите подаются круглосуточно с различных типов передатчиков. В доме и автомобиле Ирмы Шмулькштите тайно и незаконно установлены различные устройства.
Судя по всему, дроны или БПЛА, или зонды, постоянно видные и следующие за Ирмой Шмульгштите, где бы она ни находилась, также используются для испускания импульсов. Операторы портативных передатчиков работают из проезжающих или припаркованных автомобилей, из числа прохожих, из соседних зданий, квартир, домов. Зачастую это нанятые секретными службами люди с криминальными наклонностями. Таким способом эти службы присваивают, распределяют и растрачивают государственные средства, предназначенные для укрепления безопасности страны. Применяется психотронное оружие, то есть микроволны, инфракрасные волны, ультразвук различных диапазонов, радиочастотное оружие, электромагнитное излучение крайне высокой и крайне низкой частоты, различные виды излучений, химическое, биологическое, акустическое оружие, технология «голос в череп», лазерное излучение, инфракрасное излучение и так далее. Индивидуальное нацеливание происходит автоматически после того, как секретная служба получает личные биологические образцы, имеется в виду человека-мишени, от агентов, работающих в медицинском учреждении, медсестер, врачей-преступников, для определения частот электромагнитного излучения индивидуальной генетической ДНК, дезоксирибонуклеиновой кислоты. Так что передатчик импульсов настраивается на это излучение, как на маячок, по аналогии с системой GPS. Кроме того, каждый человеческий орган излучает частоты, используемые в качестве цели для повреждения этого органа. Указана ссылка на видео. Есть основания полагать, что для нацеливания используются и имплантанты, и чипы, которые незаконно и тайно вводятся в организм врачами-преступниками. Периодически запускаются импульсы или колющие удары в различные части тела. Голову, сердце, глаза, руки, ноги, внутренние органы, образуются язвы, порезы, ожоги, кровотечения. Это делается непрерывно 24 часа в сутки. При применении радиационного оружия против человека он начинает испытывать сильный жар, сильную вибрацию тела, покалывание, жжение, головокружение, тошноту, учащение пульса и различные физиологические реакции. Здоровье человека разрушается, нарушаются ритмы сердцебиения, зрение, слух. Человека можно убить, остановив работу сердца, и смерть покажется естественной. Жизнь Ирмы Шмульгштите в опасности. Непрерывное мучительное воздействие 24 часа в сутки, явно назначенное пожизненно, предназначено для того, чтобы довести такого человека-мишень до самоубийства. О неестественной природе такого разрушительного воздействия на здоровье свидетельствуют не только эти, казалось бы, беспричинные расстройства, но и предположительно беспричинное выздоровление, когда врачам-преступникам дается указание временно прекратить воздействие. Этот секретный эксперимент происходит в глобальном масштабе. В Литве, возможно, нет частных, мощных, секретных организаций, но в мире они существуют. На основе соглашений о сотрудничестве секретных служб стран НАТО, а также на основе соглашений с частными технологическими компаниями, вышеупомянутое оборудование проектируется, изготавливается и применяется в каждой стране. В систему входят устройства спутникового слежения. Своих у Литвы нет, по крайней мере, не было, поэтому за их использование приходится платить немалые деньги. Литовские секретные службы являются членами этого международного преступного объединения, участвуют в его операциях, а секретные службы других стран, в свою очередь, осуществляют терроризирование граждан Литвы на своих территориях. Предположительно, действие происходит в соответствии с программой тотальной технической слежки и пыток MK-Ultra, созданной в США во второй половине 20 века. Хотя и заявлено, что она уже давно закрыта, но по происходящему можно предположить, что изменено только название. Также считает и сообщество людей-мишени в США. Нам известны в Литве и другие люди, которых пытают электромагнитными средствами, но они, не подозревая такого предательства со стороны своего государства, сами не осознают причины своих недугов или, будучи затерроризированными и бессильными, боятся говорить об этом публично. За наше разоблачение мы получаем угрозы и предупреждения от незнакомых людей. Предпринимаются попытки запугивать нас через родственников. Автопроисшествия. Искусственно инсценируются автопроисшествия, чтобы сделать виновным человека-мишень и представить его как психически неуравновешенного,
Затем его объявляют психически больным и передают в руки психиатров, большинство из которых являются преступниками, поскольку они используют методы карательной психиатрии, усовершенствованные еще в советское время. То, что мы представляем в качестве доказательств и показаний, с юридической точки зрения обычно квалифицируется за рубежом как внесудебное наказание – extrajudicial punishment, говоря точнее, это личная расправа, которая считается преступлением государственной институции. Имеют место грубые нарушения заявленных ЕС и ООН прав человека на жизнь, частную жизнь, работу и другие. При этом следует подчеркнуть, что правовые нормы ЕС и национальные правовые нормы не предусматривают ответственности за дистанционные электромагнитные пытки и электромагнитные эксперименты над телом человека без его согласия. Как полноправные граждане Евросоюза и Литовской Республики, мы с этим не смиримся, будем сопротивляться и в любом случае продолжим собирать и публиковать обвинительные доказательства. Просим, первое, на основании наших показаний инициировать в Комитете по правам человека Европейского парламента, Комитете по безопасности и обороне и Комитете по петициям расследование незаконной тотальной слежки и терроризирования европейских граждан секретными службами ЕС, НАТО, чтобы положить этому конец и наказать виновных. Второе. На основании этого нашего прошения инициировать формирование выездной комиссии Европейского парламента или Европейской комиссии для расследования на месте незаконного террора, осуществляемого секретными службами Литовской Республики, чтобы мы могли здесь, в Вильнюсе, лично представить дополнительные доказательства. Третье. В настоящее время лично принять нас, Ирму Шмульгштите и Юрия Радовича, для рассмотрения представленных в нашем прошении материалов и привлечения к уголовной ответственности главных должностных лиц, ответственных за преступное преследование. Директора Департамента государственной безопасности Литовской Республики Дариуса Яунишкиса, директора второго управления оперативных служб Министерства охраны края Литовской Республики Элегиюса Паулавичуса, генерального комиссара полиции Ренатаса Пожелы, начальника бюро криминальной, то есть уголовной полиции Литвы Арунаса Москалюнаса и других. Электронная версия данного прошения была выслана лично Дайнюсу Жалимасу на его электронный адрес 12 июля 2024 года.